Здорово, танкисты, всем привет, с вами Серега, с вами Индомит. Сегодня у нас очередной обзор танков нашей любимой игры Мир танки от Леста Гейм. Сегодня у нас на обзоре гордая ПТСАУ, советская проходная прокачиваемая ветка Су-100М1 седьмого левела. И эта машина крайне неоднозначная на своем левеле, и у нас сегодня полноценный гайд и обзор по ней. Прежде чем мы продолжим обзор, конечно же, прожми лайк под видео и подпишись на канал, если ты до сих пор это не сделал. Но мы с вами начинаем и идем смотреть бронирование, тем более, что здесь уж точно есть на что посмотреть. Итак, Collision модель нашей Су-100М1. Ну и давайте начнем с НЛД. Да, у нас здесь, как у танка, есть ВЛД, НЛД, есть рубка. НЛД 149, 145. И как для седьмого левела это вполне себе очень даже неплохо. Да, сказать, что это ультимативная броня нет, но какие-то снаряды СТ, такая анти-СТ броня. Что касаемо ВЛД. ВЛД уже интереснее. 170, вверху 179, щеки рикошетные. Вот это ВЛД порой семерки. Мы сейчас говорим про одноклассники. Обычным типом снаряда иногда не пробивают. Голдой будут пробивать. Обычным не все. Касаемо теперь рубки. Щеки у нас 331 в перейденке там. Ну 330 плюс. Рубка 238. И опять же против одноклассников седьмого левела это очень знатная броня. Нас сюда даже голдой не пробивает. То есть рубка, щеки, маска 250, там 400. Короче, маску тут даже бесполезно снимать. Есть люк картонный 90, но он достаточно маленький, да, вот считайте, на всю рубку сюда достаточно тяжело будет попадать. То есть неплохое бронирование в корпусе ВЛД и в щеках, тут вообще рикошет, понятно. Очень лютая броня в рубке и в щеках рубки. Боковое бронирование 95-101, да, тачка может танковать от борта и на самом деле очень даже неплохо, но углов горизонтальной наводки не хватает эффективно и танковать, и стрелять. Поэтому, да, танковать может, но стрелять нет. Вот. В принципе, броня-то знатная для седьмого левела. С броней разобрались, теперь что касаемо основных модулей. Конечно же, всегда рекомендую, и это ПТ не исключение, качать топовую ходовую, топовый двигатель. Это важно для танка, это ваша подвижность как вперед, так и на месте. Однозначно, мы ПТ-саут, вообще нужна рация более лучшая. Ну и что касаемо орудия, это у нас 100 миллиметровка. ЛБ-1С, 250 альфа на основном и на голдовом, 330 на фугасе. 212 пробития на основном, 258 на голде, 50 на фугасе. И вот здесь как раз и есть уже интересная вещь после бронирования, да, это по пушке. Очень хорошее, как для седьмого левела пробитие, что на основном, что на голдовом снаряде. Заряжается при всем при этом орудие там на стоке 7,1 секунды, ДПМ 200, 0,41 точность, 2,3 секунды время сведения. Касаемо полевой модернизации. Во втором блоке качаем облегченную ходовую, в четвертом отстройку параллакса, в пятом настройку эжектора. Касаемо оборудования, по хорошему счету, это ПТ ОМОН, это объект 268, вариант 4 только на седьмом левеле. В чем-то, да, все равно броня неплохая и заднее расположение, так сказать, рубочки, вот. Но по оборудованию я рекомендую поставить все здесь на пушку, то есть более точное орудие делаем. Естественно, досл всегда здесь ставится и вентиляция здесь заходит. Но да, вы сейчас скажете, надо оставить закалку у МП. Да, на месте данный агрегат крайне хреново крутится, УМП сюда просится. Да, сюда нужна закалка, чтобы на каток не поставили, а еще и закрутит. Но вы не создавайте такие моменты, не едьте, чтобы вас поставили на каток и неоднократно еще и закрутили. Думайте головой. Я оборудование поставил все на ДПМ, на пушку. По снарядам основной у нас бронебойный, летит 880 метров в секунду. Голда у нас подкалиберный, летит 1100 метров в секунду. Фугас летят так же, как и бронебойный. По снаряжению ремка, аптечка, автоматический огнетушитель. Я пихнул доп. Паёк, чтобы максимально раскачать возможность данной ПТшки. У нас 4 члена экипажа, перки наблюдайте перед собой в табличке. Теперь по плюсам и минусам машины. Основной и самый единственный, по сути, касаемо огневой мощи минус.
Это у нас отсутствие ВН, минус 4, это, конечно, беда. В остальном же хорошая скорость полета снаряда, отличное бронепробитие, нормальная альфа для такого типа ПТСАУ, вот, хорошая точность, комфортное время сведения, пушка достаточно быстро заряжается, менее 6 секунд, ребята. Так что по пушке здесь вопросов нет. По количеству ХП, учитывая наше бронирование, вполне себе достаточно 800 хелпоинтов, потому что, ну, броня-то у нас присутствует. По подвижности тоже все ровно. Мы не ставили ничего на подвижность, никаких турбин. У нас, ребят, 54 вперед. Тоже вполне хорошо. Даже незаметностью у нас все на отлично, да. У нас как бы штурмовая ПТСАУ, но при всем при этом мы можем иногда играть и даже из кустов, потому что 44 незаметность. Да и в принципе на открытом пространстве мы будем менее, так сказать, заметны. По обзору 3,67 метров, ну, стандартный параметр, ничего здесь такого. Ребята, играется, я на ней играю, на ней вот прям, как сказать, прям лютая броня нет. И НЛД, ВЛД пробивает порой, если тем более на голде будут противники играть. Я на этой ПТшке все-таки играю как не штурмовая, а поддержки. То есть в кустах мы не стоим. Мы едем либо с группой средних, либо тяжелых танков и отыгрываем по их засвету, и либо стоим где-то рядом с ними. Вот. Как-то вот так играю. Прям вперед все-таки не рекомендую на ней все равно лететь. Предлагаю же отправляться в бой. Давайте посмотрим, собственно, на что она способна. Погнали. Так, господа, обзор боем у нас Су-100 М1, советская ПТСАУ, 7-го левела, проходная прокачиваемая ветка. Попали мы аж к шестерочкам. Такс. Налево на барханы, наверное, рванем. Ой, поворачивать тяжело, конечно. УМП бы не помешало этой тачке. Ну ладно, у нас все на пушку. Поворачивает без УМП прям туговато. Ну, едет. Не сказать, что прям быстро, посредственно, но едет. Ну, такое. Едем, едем. Тыкс, тут пока ничего не понятно. Че ты в дома стреляешь одно? Патронов много. Он вообще не стоит. Меня интересует вот кто. О, вот это нас интересует. Вот не пробили. Хорошо. Ассист еще арты был. Быстро он свалил, одно. Хитрец-то, а? Прям чу вниз. Наш друг убежал. Голду-то я включил из-за скорости полета снаряда. Вот. Мимо. Мимо. А свелся. Вот, пробили. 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 Пробили.
Все, отлетел наш товарищ. А я было хотел вперед прокатить, но думаю, пока еще рановато это нам. Пускай они лучше к нам. Пока еще постоим. Сеттер, ты давай езжай лево свети, вот честно. Ну что это никто не хочет выезжать? Какие-то вот грустные. Дуомик. Вон он ползет. Все, наигрался. Слушайте, они что там по центру все отошли, что ли? Получается. Ну да, мы уже не постреляем. А раз не постреляем, можно прокатить вперед. Нас все интересует только с точки зрения настрела эффективного. Если настрела нету, нам все это неинтересно. Ладно, можно подкатить, побиться в упоре. Счет 4-1, мы побеждаем. Вот они едут, они даже не знают, что мы тут такие страшные. Все, победили. Всех победили. Это его с балкончика сбрили. Так больно. Все, всех победили. А вот у военных нет. И это плохо. Злой артовод. Че там, Лео, будешь выкатываться? Вот ты красавчик. Вот, нас только арта будет унижать, по сути. Бей артоводов. Вот. Все, настоялся. Не, ну а он как думает. Бля, не светится. Во, засветился. Во. О, привет. Все. Бедный, ах, падает. Вы посмотрите, как мы его напугали. Вы поняли? Все, убили всех, ребята. Сумма 2К. Ну чё, имба Су-100 М1, имба на своем уровне, а тем более вот так попадая к шестеркам. Просто лютая имба по броне в первую очередь, а во-вторых по пушке. Достаточно точно орудие с хорошим пробитием, с нормальной адекватной альфой. Невероятно комфортная. Это такой мини-ПТ ОМОН на 7-м левеле. Вот боны там даже дали, вы видели, сколько нам всего начислили. Все, мы крутые. 4-е место по урону, конечно, прям
постоял я долго, я вперед особо не рвался, хотя может быть и зря. Но тачка гиперкомфортная, просто. Играется как десятка ПТ ОМОН, по сути, конечно, штурмовая, надо рашить, а я вот не рашил. Засал, тем более, что видел, как союзники грамотно сдохли на левом фланге, и поэтому вперед не поехал. По пятибалльной системе прям персик 4 с плюсом машина заслуживает, как для своего левела. Опять же, если были бы одноуровневые бои, эта тачка не попадала к восьмеркам и девяткам, она была бы абсолютно имбой на своем уровне. Вот, это на мой взгляд. Ребят, пишите, какое вы используете оборудование. Я вот все поставил на пушку, и на самом деле, да, на штурмовая здесь нужна по хорошему счету закалка. Прям точно нужна закалка. Но я все-таки решил сделать более точную, более ДПМную и еще и с вентилятором. Такая сборка тоже этой ПТшки подходит. Ребята, у кого есть в ангаре, пишите свои комментарии, что вы думаете по Су-100М1. Вот, как вам нравится тачка, нет, какой вы используете оборудование. Конечно же, прожимайте лайки под видео, подписывайтесь на канал. А я вам говорю, до скорых встреч, пока-пока. Поддержи брата-танкиста лайком под этим видео, подпиской на канал, ну и, конечно, прожми колокольчик, чтобы быть в курсе всех новых стримов и самых последних обзоров по нашей любимой игре.